Обычная поездка в продуктовый магазин превращается в незабываемую сцену, когда пожилая женщина говорит молодому чернокожему мужчине вернуться в Африку. То, что он скажет дальше, не только заставит всех замолчать, но и изменит все. Продуктовый магазин был полон звуков повседневных дел. Покупатели катили свои тележки по проходам, одни поглощены мыслями, другие тихо беседуют. Это был солнечный день в небольшом районе штата Огайо, месте, где все, казалось, знали друг друга. Но сегодня обычный ход событий будет нарушен самым неожиданным образом. Недалеко от отдела с фруктами стояла пожилая женщина, вероятно, в возрасте под 70, поправляя очки. В ее манерах чувствовалась нетерпимость. Она бурчала себе под нос, когда тянулась за пакетом с яблоками. Ее выцветший кардиган и аккуратно закрепленные серебристые волосы придавали ей скромный вид. Но то, что последовало, было совсем не таким. Молодой чернокожий мужчина, высокий, одетый в синий худи и джинсы, подошел к тому же прилавку, чтобы взять пакет с апельсинами. Его звали Даррелл. Он был спокойным, вежливым и, казалось, естественно вписывался в атмосферу магазина. Он переписывался на телефоне, одновременно держа корзину с продуктами, когда это случилось. Пожилая женщина резко повернулась, заметив присутствие Даррелла, и ее выражение лица изменилось. Это было нечто очевидное. Ее глаза сузились, а губы сжались в тонкую линию. «Вы, люди, не принадлежите здесь», — сказала она достаточно громко, чтобы другие услышали. Даррелл замер, его пальцы зависли над телефоном. Когда он поднял взгляд, она продолжила, ее тон был резким и колющим. «Почему бы вам не вернуться в Африку, откуда вы пришли?» Воздух, казалось, стал тяжелым. Пара покупателей поблизости остановились, обменялись неловкими взглядами, а другие притворились, что не слышат. Ритм магазина остановился, его заменил awkward silence, который тянулся слишком долго. Первоначальная реакция Даррелла была шокированной. Его брови нахмурились, и на мгновение казалось, что он может немедленно что-то сказать. Но он не сказал ничего. Вместо этого он глубоко вздохнул. Его лицо было непроницаемым, как будто он взвешивал все возможные ответы. Женщина, все еще сжимая яблоки, стояла на своем, не извиняясь. Напряжение было ощутимым, и каждый, кто мог услышать, почувствовал его. Молодая мама быстро отвела своего ребенка, а пожилой мужчина возле картошки нервно посмотрел на Даррелла, ожидая, что он сделает. Тишина, последовавшая за этим, была тяжелее любых слов, создавая напряжение перед тем, что должно было произойти. Момент, когда Даррелл стоял совершенно неподвижно, его рука крепко сжимала ручку своей продуктовой корзины. Весь мир вокруг него как будто сжался, каждый звук в магазине был приглушен, а все лица были обращены в его сторону. Вес слов этой женщины висел в воздухе, как неприятный запах, от которого нельзя было избавиться. Пожилая женщина не отступала. Ее поза была вызывающей, как будто она не ожидала возражений. Она поправила свой кардиган, фыркнув, и подняла подбородок, как бы вызывая его на ответ. Молодой сотрудник, который складывал бананы рядом, замер на полпути, не зная, вмешаться ли или остаться в стороне. Кассирша вытянула шею, чтобы лучше видеть, что происходит. Становилось все больше людей, но они не подходили ближе и не уходили. Они стали свидетелями происходящего, не зная, что делать. Даррелл взглянул на женщину. Его лицо было спокойным, но глаза полны размышлений. Тысячи ответов проносились у него в голове. Он мог бы накричать, закричать или уйти, но ни один из этих вариантов не казался правильным. Напряжение давило на него как тяжесть, но вместо того, чтобы сломаться, он дал себе момент, чтобы выдохнуть. Он переключил корзину на другую руку и выпрямил спину. Его присутствие стало больше в этой тишине. Когда он заговорил, его голос был спокойным, но обдуманным, прорывая неловкую атмосферу. «Мадам», — начал он, его тон был взвешенным, — «вы даже осознаете, что вы только что сказали?» Его вопрос не был обвинительным, скорее размышляющим, как будто он давал ей шанс подумать о своих словах. Но она не заинтересовалась размышлениями. «Я сказала, что сказала», — резко ответила она. Ее голос поднимался. «Это моя страна, люди вроде вас здесь не принадлежат. На этом все». Молодая женщина возле хлебного отдела громко вздохнула, и тихий шепот толпы стал громче. Но Даррелл оставался спокойным. Он не повысил голос, не сделал шаг вперед. Вместо этого он позволил паузе растянуться, давая ее словам возможность осесть в ушах всех окружающих.
«Ладно», — сказал он, наконец, медленно кивая. Его спокойствие было обезоруживающим, почти тревожным своей силой. «Давайте поговорим об этом, раз вы уже это сказали». Комната затаила дыхание, ожидая его ответа. Буря приближалась, но она была не такой, какой все ожидали. Даррелл сменил вес, поставив свою корзину на пол с осторожностью. Его спокойствие ощущалось как сила тяжести, притягивающая всех ближе, даже тех, кто притворялся, что не слушает. Он зафиксировал взгляд на пожилой женщине, не с гневом, но с каким-то тихим решительным настроем, который заставил ее почувствовать дискомфорт. «Вы сказали, что я не принадлежу здесь», — начал он. Его голос был твердым, но спокойным. «Но позвольте рассказать вам о том, откуда я пришел». Его слова несли вес. Каждое было сказано так, как будто оно было тщательно выбрано. «Мой прапрадедушка родился в Миссисипи», — сказал он, делая паузу, чтобы слова успели проникнуть. Он был арендатором, работал на земле, которой не владел, ломая спину, чтобы его дети могли жить лучше. Его отец был рабом, похищенным, избитым, проданным как собственность. И ради чего? Чтобы помочь построить страну, в которой вы стоите. Губы женщины сжались, но она ничего не сказала. Толпа, однако, была очарована. Мужчина возле молочного отдела, который только что смотрел в телефон, положил его. Пожилые люди шептались между собой, но не отворачивались. «Мой дедушка», — продолжил Даррелл, его голос становился сильнее, сражался во Второй мировой войне. Он сражался за страну, которая отправила его за границу рисковать своей жизнью. А когда он вернулся, обращалась с ним, как с грязью. Он не мог сидеть за теми же прилавками, не мог пить из тех же фонтанов. Но он остался. Знаете почему? Потому что он верил в обещания этой страны, даже когда она не верила в него. В комнате воцарилась тишина, даже гул холодильников стал тише. «А мои родители», — продолжил он, его тон смягчился, но сила слов не исчезла. Они тоже боролись, не с оружием или кулаками, а работая каждый день, воспитывая меня в вере в доброту, уважение и трудолюбие. Моя мама — учитель. Она всю свою жизнь помогала детям, неважно, как они выглядят. Мой папа — механик. Такой человек, который остановится на обочине дороги, чтобы помочь кому-то, если его машина сломается. Он позволил своим словам осесть, прежде чем продолжить. Его глаза все еще были устремлены на ее. «Так вот, вы говорите, что я не принадлежу здесь, что мне нужно вернуться в Африку?» Он слегка покачал головой. Его голос теперь звучал с ноткой грусти. «Мадам, я такой же часть этой страны, как и вы. Может быть, даже больше, потому что моя семья заплатила за это ценой крови, пота и слез». Лицо пожилой женщины покраснело, ее руки слегка задрожали, когда она жала яблоки. Она открыла рот, чтобы ответить, но замолчала. Ее слова застряли в горле. Даррелл отступил, его спокойствие не поколебалось. «Я мог бы уйти», — сказал он, обращаясь теперь ко всей толпе. «Но что бы это дало? Невежество не исчезает в тишине. Нам всем нужно стать лучше, чем это. Нам нужно быть лучше, чем такие слова». Тень его слов повисла в воздухе, но история еще не была закончена. Реакция толпы скажет громче, чем что-либо другое. Тишина после слов Даррелла была почти оглушительной. Момент, когда никто не двигался. Лицо пожилой женщины было полно эмоций, гнева, смущения и чего-то более глубокого, что походило на стыд. Она оглядела толпу, как будто ища союзника, но никто не откликнулся. Средний мужчина в бейсболке шагнул вперед. «Он прав», — сказал мужчина, его голос прервал тишину. «Мы должны быть лучше, чем это». Его слова, казалось, разрушили заклинание. Пожилая женщина возле замороженных продуктов кивнула. «Мой папа сражался в той же войне», — сказала она мягко. Ее голос дрожал. Он всегда говорил, единственный цвет, который имеет значение, это красный на флаге. Шепот толпы начал расти. Молодая кассирша, не старше 20, крикнула из своей стойки. «Я никогда не видела, чтобы кто-то так справлялся с этим. С такой грацией, спасибо». Пожилая женщина, теперь явно растерянная, крепко сжала свою тележку. Она не извинилась, но огонь в ее глазах потускнел, и ее голос, когда он наконец-то прозвучал, стал тише, почти с умоляющим оттенком. «Я не имела в виду». Она начала, но остановилась. Даррелл снова повернулся к ней, его выражение стало мягче. «Дело не в том, что вы имели в виду», — сказал он спокойно. «Дело в том, как это прозвучало. Слова имеют значение, действия имеют еще большее значение». Мужчина из мясного отдела зааплодировал, медленно разрывая напряжение.
Сначала это было сдержанно, но затем другие присоединились. Звук нарастал, становясь чем-то неоспоримым. Люди аплодировали не только за слова Даррелла, но и за мужество, с которым он встретил ненависть с достоинством. Пожилая женщина огляделась в последний раз, ее лицо побледнело и тихо повела свою тележку к выходу. Когда она уходила, несколько людей подошли, чтобы утешить Даррелла. Одна женщина положила руку ему на плечо и сказала: «Спасибо, что сказали то, что нужно было сказать». Даррелл еле заметно улыбнулся, поднимая свою корзину обратно в руку. «Иногда, — сказал он почти себе под нос, — дело не в победе или поражении. Дело в том, чтобы люди услышали правду». Толпа медленно разошлась. Напряжение в воздухе было заменено чувством размышлений. Некоторые выглядели вдохновленными, другие задумчивыми, но все, казалось, изменились хотя бы немного. Момент прошел, но влияние слов Даррелла еще не закончилось. Что произошло дальше, оставило неизгладимое впечатление. Когда толпа вернулась к своим делам, атмосфера в продуктовом магазине стала другой. Тише, более вдумчивой. Даррелл закончил свои покупки. Его шаги были размеренными, как будто он перерабатывал все, что только что произошло. Тяжесть момента не потрясла его, но он стал более рефлексирующим. На кассе молодая кассирша, которая говорила раньше, сканировала его товары с робкой улыбкой. «То, что вы сказали там», — она замешкалась, а затем продолжила, — «это значило много». Люди не всегда встают на защиту так, особенно с такой грацией. Даррелл улыбнулся в ответ, его тон был теплым. «Иногда, — сказал он, — грация — это единственный способ прорваться. Злость лишь строит стены снаружи». Солнце начинало садиться, отбрасывая длинные тени на парковку. Когда Даррелл шел к своей машине, он заметил пожилую женщину, сидящую в своей, крепко держащуюся за руль. На мгновение он подумывал подойти к ней, но потом передумал. Некоторые уроки требуют времени, чтобы осесть, а он уже сказал то, что нужно было сказать. Позднее вечером Даррелл сидел с отцом за кухонным столом, рассказывая о произошедших событиях. Его отец, человек немногословный, внимательно слушал, руки сложены на столе. «Ты поступил правильно, сын», — наконец сказал отец. «Не только для себя, но и для всех, кто смотрел. Люди, как она, возможно, не изменятся сразу, но ты посадил семя. Иногда это все, что ты можешь сделать, посадить семя и позволить ему расти». Даррелл кивнул, слова отца глубоко резонировали в нем. Он понял, что хотя встреча была неудобной, она была необходимой. Невежество не изменится, если его не встретить, и молчание только позволяет ему расползаться. В другом конце города пожилая женщина сидела за своим обеденным столом, смотрела на нетронутую тарелку с едой. Слова Даррелла звучали в ее голове, каждая из которых разрывали броню ее заблуждений. Она подумала о своих внуках, о мире, в котором они растут, и впервые ощутила странное чувство — сомнение. В последующие дни история о том, что произошло в продуктовом магазине, распространилась по району. Люди говорили о реакции Даррелла, о его мужестве и достоинстве, с которым он справился с ситуацией. Это стало не просто инцидентом, а уроком, напоминанием о силе слов и важности стоять за то, что правильно. Даррелл не искал внимания за то, что он сделал, но его действия распространились по общине так, как он не ожидал. Незнакомцы подходили к нему с благодарностью, делясь своими собственными историями о предвзятости и стойкости. Его тихий поступок стал началом разговоров, которые давно избегались. Пожилая женщина тоже начала меняться. Это не произошло мгновенно, но она начала сомневаться в убеждениях, которые держала так долго. Она не знала, встретит ли она Даррелла снова. Но если это случится, она надеялась, что у нее хватит смелости извиниться. Моменты, как эти, напоминают нам о силе доброты, силы и правды перед лицом невежества. Они учат нас, что стоять за правду не всегда означает кричать. Это может означать говорить спокойно, с убеждением и позволить правде сделать остальное. Для всех, кто смотрит, пусть это будет напоминанием. Ваши слова и действия имеют значение. Они могут ранить, а могут и исцелить. Они могут разделить, а могут объединить. Если эта история вас тронула, не забудьте поставить лайк, подписаться и поделиться. Вместе мы можем распространять сообщения о надежде, мужестве и понимании, чтобы создать лучший мир.